Я еще раз представьтесь, пожалуйста. Я вам представился. Да. да, я не, я не... привык. А вот теперь представляйтесь, пожалуйста. Я вам представился, еще раз я вам повторяю. Нет. Молодой человек. Я представился. Нет, а теперь вы мне будете рассказывать, почему вы так перестраивались. Я вам сейчас покажу видео. Хорошо, покажите видео. Да, покажу. и вы крякали. Вы не имеете права на перекрестке останавливаться. Это, этому... это другой Катлам... рост, молодой человек. Я вас еще раз повторяю, Я вас остановил, потому что поворот левый... левый был включен сюда. Покажите Бо... мне, и пожалуйста. По улице покажите мне фото-видеофиксацию, да. пожалуйста. Нет, покажите мне, пожалуйста, фото-видеофиксацию, где я ехал с поворотом. Покажите мне, пожалуйста, фото-видеофиксацию, где я ехал с я поворотом. Вам еще раз повторяю. Ну. Я вас остановил из-за того, чтобы уточнить, может у вас с поворотом что-то не в порядке? Да может, у меня не заметили. У вас, у вас может что-то не в порядке? Почему вы едете по среднему ряду и уходите резко вправо? Меня? Что, я вас зачем вижу? вы создаете конфликт, я не понимаю? Вот зачем вы создаете конфликт? Вы хотите на мое водительское посмотреть? Пожалуйста. Николай Сергеевич, да? Совершенно верно. Рыложка, да? Да. Мне что пишут, Да хай пишут. Николай Сергеевич, я еще раз повторяю. Я вас остановил я, не я для того, чтобы -то представление писать. Я остановил да, сказать, что у вас поворот включен был. Потом, может, у вас что-то с автомобилем не в порядке или что-то такое. Я уходил вы можете, направо, да? вы куда? <coughs> у меня поворот был направо включен? Был, был направо включен. Рожка, да. да. Но. но. Так в том-то и дело, что вы зовут его ману, иначе вы сейчас не подружили Разумеется, не разумеется. Я завел в Уману, да, но это вы там... завели в Уману да. людей, которые ехали по улице Войкова. В общем, Николай Сергеевич, я вам замечание сделал, Поворот у вас работает, я вижу. Вы просто не заметили, когда...